Скажите, пожалуйста, что привело вас ко мне, какая проблема? Проблем было несколько. Плохое дыхание носом, храп, проблемы с носоглоткой. Да. Проблемы с носом лет 10 начались, но я все решался. Проблемы с храпом начались лет 5 назад. Усугублялись? Мучился, особенно последние 2 года. Лучше бы не мучился. Расскажите, пожалуйста, как вообще все прошло? Свои впечатления, свои ощущения? Прошло все замечательно. Операция, заснул, проснулся. А после операции что-то болело, какие-то После дискомфортные операции, явления? питания привычного не будет. Кашки всякие, жидкое такое, но это естественно, горло резали. А так, таблетки. На работу пошел на 3-й день уже спокойно. Без физической нагрузки, Ну, понятно. А сколько находились в стационаре? да, когда вечером операцию сделали, на следующий день в 5 часов отпустили. То есть самочувствие, можно сказать, что средней паршивости, да, ничего такого. Да, как нормально. Расскажите, пожалуйста, какой эффект? Вот после операции сейчас прошло чуть больше месяца, расскажите, что сейчас? Эффект офигенный. Иногда даже месяц прошел, до сих пор сконцентрируюсь, чувствую, что носом дышу легко. Мгм. А храп? Храп исчез, жена не радуется. Может, пару раз было, так, никак было. Несравнимо с тем, что Да. было до операции. По ночам не просыпаюсь, все замечательно. А что вы могли порекомендовать тем людям, которые вот имеют какие-то проблемы со стороны лор-органов, но боятся, потому что думают, что мы мучители, и что это все очень больно, страшно и так далее. То есть и таких людей очень много. Да и вы сами тоже говорите, несколько лет уже была проблема. Да, работа, дом, все вот это крутится, ладно, что там. На самом деле, сходить на консультацию много денег не стоит, и там уже решать. Но на самом деле ничего страшного, намного легче. Так что не тяните. Хотя бы Спасибо. консультацию надо делать. Спасибо.